Да. У тебя 0 будет. Привет! У нас давно не было видео на канале, поэтому мы сейчас для вас снимаем. Надеюсь, вам понравится это видео. Короче, мы сейчас стоим в Уфе, и скоро мы поедем в Самару на соревнования. Вот. Скоро будет еще одно видео, танец, так что ждите, скоро будет танец. Скоро будет новый танец. И не обращайте внимания на мои прыщи, потому что у меня сейчас что-то с кожей, короче, переходный возраст, у каждого по-разному, поэтому не пишите в комментариях, типа, фу, что у тебя с лицом стало, вот это вот всякая хрень, поэтому я сейчас заранее говорю. 영원히 소년이고 싶어 나 Мы сейчас идем на на вокзал. Мы сейчас едем уже домой. Вокзал самарский. Красивый, да? А там едет, да? Вот это вокзал. Красивый, да? Мы сейчас, наверное, сходим покушать в KFC. Холодно. Мы сейчас, наверное, пойдем покушать в KFC, а потом уже пойдем на вокзал. Мы там, наверное, примерно будем сидеть часов 6. Мы в 10 вечера только уедем. Да. Вот. И мы будем ночью ехать. Нет. Сколько? 8 часов. 9 часов будем ездить на автобусе. Ой, на поезде. На автобусе мы сюда ехали. Холодно. А еще тут очень холодно. Тоже Да. важная новость. Сейчас такие приезжаем к нам в Уфу, а там снег лежит. Погода классно, да? Да. Ну, увидимся с вами уже в вокзале внутри. Там очень красиво. Мы там уже были в том году. Там, наверное, ничего не изменилось, все так же. А сейчас мы пойдем покушаем в KFC. А потом с вами увидимся. Лучше бы заняли. Мы сейчас уже находимся на вокзале. И у меня очень важная новость. Я успела пересидеть на всех сиденьках. Да, она на всех просто пересидела. Вот на всех просто. Рекорд. А, ты еще не сидела на той, которой я сидела. Сидела только что. И сделала вывод, то, что вот на том месте, где я сейчас сижу, там удобнее всего. Нам здесь еще сидеть 6 часов. Мы, кстати, покушали уже. В KFC сходили, да. Да. Нам сейчас просто нечего делать. Мы думаем сходить гулять, но это не очень безопасно. Но мы сейчас, наверное, пойдем погуляем по вокзалу. 눈빛을 보내 눈치를 주네 근데 못 알아듣네 답답해서 미치겠다 정말 왜 그런지 모르겠다 정말 다시 한번 입을 냈어 꾹꾹 끌려 baby I'm like PT just like PT When I come through with that What you gon' do when I come through with that Кап. Ждите нового видео. В понедельник. В понедельник. Дуру-дуру-ду.